Здравствуйте, уважаемые рукодельницы! В данном видеоуроке мы с вами вяжем подставку под горячее, салфетку или просто делаем красивую обвязку для ковра. У меня есть вот такая вот заготовочка. Здесь 6 рядов, столбики с накидом. Как вязать такой идеальный круг столбиками с накидом, у меня на канале есть подробный мастер-класс. И причем там 3 варианта перехода на новый ряд. Вязав любым из 3 вариантов, у вас получится вот такой вот идеальный круг. А сейчас нам понадобится, я буду вязать обвязку. Один цвет у меня такой же, как и основа, а второй клубочек у вас должен быть небольшой. То есть второй цвет должен быть маленький клубочек, вы сами потом увидите почему. И вяжу крючком номер 3. Итак, смотрите, провязав 6 рядов, у меня получается 72 столбика с накидом. Я буду делать 8 арок. 72 поделить на 8, это надо будет арочку провязывать в каждую 9-ю петельку. Это я к тому, что если у вас, например, какой-то большой ковер, то есть вы просто считаете, сколько у вас петель, делите на то количество арок, которые вы хотите сделать в вашем ковре, либо в вашей салфетке. Итак, начинаем вязание. Сделали петельку. Итак, в любом месте нашего круга берем нашу петельку, протянули. Так, хвостик вместе с основной нитью. Вот таким образом мы набираем воздушные петли. Так можно как бы вязать этот хвостик, чтобы он нам не мешал. Всего должно быть у нас 15 воздушных петель. Вот таким вот образом. Бросаю его туда-обратно, а лишний потом обрежете. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так как я говорила, что в каждую 9-ю петлю, то есть мы смотрим, считаем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Провязываем столбик без накида. Формируем арки из 15 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Другой цвет нам пока не нужен. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Столбик без накида. Итак, по всему кругу у нас должно быть 8 вот таких вот арок. Итак, последняя у нас 8-я арка. Считаем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. То есть мы проходим в эту же петельку, откуда начинали вязание, соединительной петлей. Потом в первую петлю сделали соединительную и провязываем 3 воздушные петли. 2, 3. Так, в следующую петлю делаем накид и провязываем неполный столбик с накидом. То есть 3 петли на крючке, провязали 2. В следующую петлю то же самое. 3 петли на крючке и провязываем их вместе. То есть мы как бы провязали 3 столбика с накидом с одной вершиной. Далее провязываем в каждую петлю по одному столбику с накидом. 1, 2, 3. Далее в 3 следующие петельки мы провязываем по 2 столбика, в каждую косичку по 2 столбика с 2 накидами. 1, 2. 1, 2. В следующую петлю по 2 столбика с 2 накидами. И третья петелька у нас остается, куда мы тоже провязываем 2 столбика с 2 накидами.
Первый, второй. Далее мы снова вяжем 3 столбика с одним накидом. Первый, второй, третий. И следующие 3 петли мы делаем 3 столбика с одним накидом с одной вершиной. То есть сделали накид, провязали только 2 петли. Под следующую петлю тоже сделали накид, провязали только один раз 2 петельки и еще раз. Все, когда 4 петли на крючке, мы все это провязываем вместе. Вот так мы с вами будем обвязывать каждую арку. Теперь идем к следующей арке и делаем то же самое. Только там у нас было начало вязания, и мы в первую петельку 3 воздушные петли провязывали. Сейчас мы с вами провязываем 3 столбика с одним накидом с одной вершиной. 1, 2, 3. То есть такие недовязанные столбики, когда 4 петельки на крючке, мы все это провязываем вместе. Далее снова у нас под каждую косичку по одному столбику с одним накидом. Следующие 3 петли мы провязываем по 2 столбика с 2 накидами. То есть все так же, как я показывала вам, делаем, как делали с первой аркой. Также мы обвязываем все остальные арки. Когда обвяжем все белые арки, я покажу, как ввести новый цвет и как они должны переплетаться между собой, и почему клубочек у нас маленький. Так, и третий раз мы под одну петельку 2 раза провязываем столбики с 2 накидами. Вот, то есть итого у нас 6 столбиков с 2 накидами, провязанные в 3 петли. Далее в каждую петельку по одному столбику с одним накидом. И в конце в итоге мы провязываем 3 столбика с одним накидом с одной вершиной. 1, 2, 3. 4 петли на крючке, провязали все вместе. Вот такие у нас получаются арки. Остальные, сколько у нас тут, 6 арочек, провяжите сами. Я вам покажу, как далее ввести новый цвет. Итак, мы довязываем последнюю арку, 8-ю. Точно так же, как начинали. Так, 3 столбика с одним накидом с одной вершиной. 1 провязали, да, все вместе, 4 петельки провязываем. И вот наше начало, 1, 2, 3. В третью петлю соединительную и закрепить. Все, обрезаем хвостики, обрезаем нашу нить, да, и с изнаночной стороны ее прячем. Сейчас покажу, что делаем с другим цветом. Так, вот что у нас пока получается. Это все потом можно разгладить, чтобы салфеточка ровно у нас лежала. Вот такие вот у нас арки. Теперь мы берем наш второй цвет. Так, делаем первую петельку. И смотрите. Здесь у нас между провязанными столбиками, да, 8 косичек. То есть мы это делаем либо в 5-ю, либо в 4-ю. Здесь по желанию. 1, 2, 3 я буду делать в 4-ю. Так, провязываем 1, провязываем 2. То есть мы то же самое, как мы и с белыми арками, мы вяжем 15 воздушных петель. Так, 2 петли, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Вытягиваем вот эту петельку длинную, чтобы она у нас не распустилась, потому что сразу, когда вы провязали, вы внутри арочки вот это все продеваете вместе с клубочком, да, чтобы наши арки были красивые и интересные. Так, далее, смотрите, где мы начинали. Мы заходим в следующую арку и считаем 1, 2, 3, 4. Так как мы все время в 4-ю, можно в 5-ю делать, здесь по желанию. Так, закрепили столбиком без накида. Снова провязываем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Вытянули, снова проделываем то же самое, то есть саму нашу косичку и весь клубочек мы продеваем через нашу арочку. То есть у вас этот клубочек должен быть, ну, такой небольшой, чтобы он хорошо как раз продевался через нашу арку. И проделываем то же самое, идем под следующую арку, 1, 2, 3, 4, все то же самое, то есть суть вы поняли. Когда свяжете 15 воздушных петель, продевайте в каждую арку. И так провязываем, тоже делая 8 зеленых арок. Итак, смотрите, заполняем зеленым цветом уже последнюю арку, да. Все, то есть клубочек, то есть мы так делали с каждой аркой. Вытаскиваем ее сюда и делаем то же самое, что мы делали с белыми арочками, соединительной петлей. Мы идем под самую первую косичку соединительной петлей и набираем 3 воздушные петли. 1, 2, 3, накид под следующую косичку провязываем 1 раз, накид еще под одну, тоже 1 раз. И 3 петли на крючке провязываем вместе. То есть, ну смотрите, здесь будет маленький нюанс. Мы каждую арку обвязываем точно так же, как мы обвязывали белые арки. Сейчас мы провязываем под каждую косичку 3 столбика с одним накидом. 2, 3. Так как у нас эти арки переплетаются, то просто клубочек. Вот мы немножко провязали полукруг. Далее клубочек мы просовываем и вяжем, чтобы нам было удобно. Далее у нас идет под каждую косичку по 2 столбика с одним накидом. Так, 1, 2, ой, по 2 столбика с 2 накидами. 1, 2. Мы это делаем 3 раза, чтобы сверху у нас было 6 столбиков с 2 накидами. Под каждой косичкой по 2 столбика. 1, 2. 1, 2. Так, не перестаралась? Нет. Далее под каждую косичку мы провязываем по 1 столбику с одним накидом. 1, 2 и 3. И остается 3 столбика с одним накидом с одной вершины. То есть все точно так же, как мы проделывали с белым цветом. 2, 3. То есть у нас будут точно такие же арки, точно так же обвязаны, но они немножко будут... Я потом все отпарю, покажу вам, какая красота получается. Я прям вижу такой ковер в детскую комнату. Так, делаем накид, провязываем 1, накид провязываем 2, накид провязываем 3. 4 петельки на крючке провязали. Далее 3 одиночных столбика с одним накидом в каждую петельку. 1,
2, 3. Все, далее нам мешает арка вязать. Мы наш клубочек туда просовываем, чтобы нам было удобно. Для этого он и маленький. Все, и дальше, как обычно, в 3 петли в каждую петельку по 2 столбика с 2 накидами. 1, 2. То есть арки мы все вяжем одинаковые, зеленые и белые. Как переплетать, я вам показала. Потом посмотрим, какой красивый получится салфетка. Два, 1, 2. И под 3-ю косичку. 1, 2. Так, остается еще провязать по 1 столбику с накидом 3 раза под каждую косичку. 1, 2, 3. И теперь 3 столбика с 1 накидом с 1 вершиной. 1, 2, 3. Все, вместе провязали. Смотрите, они уже переплетаются, уже видно, что получится. Вот они так красиво переплетаются, прям ровненько. Вяжите до конца каждую зеленую арку. Я покажу, как закончить. Итак, смотрите, довязываем мы наши арки зеленого цвета. Мне осталось только довязать 3 столбика с 1 накидом с 1 вершиной. Сейчас покажу, как закончить все вязание. Я уже даже разгладила паром все свои арки. Все, и там, где мы начинали, 1, 2, 3. Закончили, прячем хвостики. Сейчас покажу готовый результат. Итак, смотрите, что у меня получилось, какая красота. Обязательно надо пройтись паром, чтобы разгладить все арки, тогда они будут лежать идеально. Смотрите, как они переплетаются, все идеально подобрано. Вот наша изнаночная сторона. Да, с изнанки все хорошо. Вот наше лицо. По-моему, очень красиво. Смотрите, либо подставочка под горячее, либо салфетка. Можно сделать набор сервировочных салфеток, можно связать ковер. Идея для ковра, кстати, очень хорошая. Здесь будет обрамление какими-нибудь, можно вообще 2 разными цветами. Поэтому мне лайк за идею, если вам она понравилась. И всем пока-пока.